Так. Снизу подноси, да. Еще. Горит? Не вижу. Еще, подержи. Да, горит. Теперь кидаем в стакан и попробуем на него чуть-чуть, слегка подуть. Помнишь, не задуть его, а сделать сильнее огонь. Еще раз подуй на него. Ты уже эту спичку не зажжешь. Подуй еще, вот немножечко. Там есть огонек, Ром? Подуй немножечко. Видишь, он разгорается, он сильнее становится. Да. Если на него продолжать дуть, можно так костер целый раздуть. Да, видишь, он сильнее еще становится. Там мало в стакане воздуха? Почему? Потому что ты ему добавляешь воздуха. Ты ему воздуха больше дал, и он сильнее горит. А когда закрыл стаканом, то наоборот лишил его воздуха, да?